មន្លាងម្ Ну а мы продолжаем гостевой эфир. И сейчас в нашей студии Сергей Зарецкий, заместитель временно исполняющего обязанности Северодонецкого городского головы. Здравствуйте. Здравствуйте. Дуже приятно вас видеть в этой студии. Приятно, потому что, ну, по-перше, вихідні, тривалі позаду и попереду. А по-друге, много вопросов до Міської влади з різних, скажімо так, питань і з найрізноманітніших позицій. Найперше про що хотілося б запитати безпосередньо вас і усі, хто скоріше, заступники, ну зараз обіймає. Вони проходили через цю цю студію і усім запита, усіх питалися про легітимність. Ваша сфабрикована, ну як ви вважаєте, справа кримінальна вже є? Крапка по ній чи ні? справа против вас. Хорошо. Добрый вечер. Прежде всего, я первый раз у вас в студии и хотел начать. Я отвечу на ваш вопрос, но немножечко позже. Перед этим вы говорили про ЗНО. Так вот, я хочу сообщить новость на сегодняшний вечер. То есть в Свердонецке успешно проведено ЗНО из украинской литературы Томовы. С чем нас поздравил Донецкий центр проведения ЗНО. Ни одного нарекания, ни одной апелляции не было подано и так далее. То есть мы прошли этот этап ЗНО прошли на отлично. Весь отдел образования хочу с этим поздравить и также пожелать успехов тем детям, которые проходили это ЗНО. Вот. По поводу этого дела, которое вы говорите, сфабрикованного, я хотел бы вернуться в конце нашего репортажа. Первонаперво я хотел бы сейчас анонсировать будущие мероприятия общегородские. 8 має 9 мая? ні, ну про це ми поговоримо. поговоримо, поговоримо обов'язково, пане Сергію. Поговоримо по обов'язково, тому що а, ну то зроз... наприкінці на початку. Ну, ми тут вирішимо там в ослідовність. Ви уперше у студії, тому зрозуміли по певні такі оказії. Нам цікавий, чому чому ми розпочинаємо з цього? Тому що багато хто із депутатів вас особисто не визнає міської ради, мається на увазі. Особисто не визнає і, скажімо, так, конфлі. Конфликт не на него. Чому? Чему? Такая проблематика существует. Вы затронули вопрос об уголовном деле. Действительно, уголовное дело в отношении меня возбуждено, и сейчас идет э, досудебное следствие. Э, считаю это дело политически заангажированным, и имеющим вот такой вот, вот нехороший подтекст. То есть, шито белыми нитками, в народе так говорят. На основании чего? Значит, я буду очень краток и содержателен. Началось это все мероприятие перед вторым туром выборов Мискового головы. Это был ноябрь месяц прошлого года. Вот, когда в ходе вот этой избирательной кампании уже мы подходили к ее финишу и действительно все хотели победить, оставалось два претендента, это Грицишин и Казаков, как мы помним. И был еще один фигурант, такой вот серый кардинал, это Сергей Владимирович Шахов, который решил поддержать в день тишины одного из претендентов на пост Мискового головы. Вот. И было событие, которое они анонсировали в ДК культуры, на месте которого собралась инициативная группа которая хотела не позволить нарушить закон и всем известно в день тишины политическая агитация любая заборона всегда в городе Северодонецке уважали эту норму закона вот и многим было непонятно как можно ее нарушить значит агитацию все-таки он сумел провести за одного из кандидатов за того мэра которого позднее признали победителем ну, кандидата победителем это Казакова но злоба осталась. И вот в отношении меня через сутки пришел какой-то избитый человек и заявил о том, что Сергей Зарецкий якобы его избил. На самом деле на том месте в ДК в то время было крайне много полицейских, вооруженных автоматами, много кинокамер. И кто-то кого-то избить ну, не имел возможности физической, да и не было цели к этому никакой. И я думал, что это неудачная такая шутка. Дал показания, меня вызвали, как и предоставил ряд свидетелей. Однако со временем проблемы начали всплывать, и вот после того, как я был назначен сессией на роль заступника Минского головы, этому делу, делу дали ход и сформировали такой целый большой толстый том на основании каких-то справок, бумажек, каких-то свидетелей. Свидетели прямо связаны опять-таки с Сергеем Владимировичем Шаховым, то есть это скандальная журналистка, которая якобы сломали руку на сессии, это его адвокат представлял, который представляет его интересы, защищал этого человека, который утверждал, что якобы его избил. То есть дело шито белыми нитками. Я уверен, что дойдя оно до суда, это будет ну, еще одним вот таким вот показательным примером ну, к сожалению нашей вот, работы, наших правоохранительных органов, когда они политически дают политическую окраску своей работе. Ну, это надо искоренять и, ну, уверен, что там разберутся и, ну, призываю. Тем не менее, здравый смысл должен восторжествовать и, если это дело разваливается уже сейчас на этапе следствия, может не надо доводить до суда вот этот весь, ну, так. Можемо ну, побачимо, як так. далі буде. Не, можем, не могли просто про це не запитати, тим паче, що багато сила селена, скажімо так, відбувається зміни і у міській владі у Сєвєродонецьку. Б'ють на сполох усі активісти, коли повноцінно буде працювати, ну запрацює система Прозоро Держзакупівель. Що ви на це скажете? Коли все ж таки сєвєродончани можуть побачити, де бюджетні кошти. И как и кому у кишени зашло? С радостью отвечаю вам. После того, как я был избран, закрепили за мной курировать отдел образования, отдел культуры, в частности. Ну, там еще были отделы, которые в дальнейшем ушли. Так вот, отдел образования в первом городе перешел на закупку по системе Прозора. То есть сейчас они закупают и продовольствие, и разные материалы, также услуги закупаются. То есть даже закупаются через систему прозора такие вещи, которые законом еще не предусмотрены. То есть закон ввел поэтапное введение, предусматривает поэтапное введение системы прозора. У нас же она уже работает. И скажу, я был не то, что приятно удивлен, но мне очень нравится подход современного сегодняшнего руководства города, которое поставило в приоритет введение системы прозора на все этапы, как закупки материалов, так и закупки услуг. Мы впереди, наверное, ну, не Украины, скажу, не Украины, мы не успели, потому что мы к этому подошли только вот сейчас, вот так вот в ходе такой жесткой ситуации в Горсовете, как вы видите. Но мы не отстаем. Мы среди лучших в Луганщине это однозначно. Ну вот так. Так что можете быть уверены, система прозора можно немножко потратить времени, 5-7-10 минут, и каждый. Житель може навчитися пользоваться і видеть конкретно, як, почем, що закупається, у нас, хто выполняет услуги, сколько людей подавало свои предложения на будь-який конкурс? Ну так. До речі, про гроші в нас була інформація. Інформація, можливо, викривлена, можливо, з одних з джерел, тим не менш, вона була щодо. Цифр конкретних грошей і скільки ну звіту на, скажімо так, офіційного по грошам. І от побачили, що там 941 тисяча гривень, майже мільйон. ця інформація. 948 тисяч нікуди не, скажімо так, не пішли. Там на транспорт виділили нуль. Цю інформацію прокоментуєте якось. Подождите, я слегка допонял. Вот это 941 тысяча, это ноль, это что? Это куда они выделили на не выделили деньги? Транспорт, скажи на транспорт у мисти северу На льготный проезд, компенсация льготный проезд, на да? за обеспечение, не знаю, там, тролейбус, тролейбус на 0, на 12 тысяч на спорт выделил. Виконком виділили, скажімо так, грошей, витратили, перепрошую, витратили. Uh -huh. А от 900 куди майже мільйон гривень нікуди не зрозуміло. Ось чому ми запитуємо про Прозоро і чому так цю систему? Ну... Uh -huh. Я вас розумію. Смотрите, значит, по поводу будемо по порядку йти, Эта цифра, наверняка, складывается из каких-то составляющих. Так вот по поводу троллейбусов, это я не курирую это направление, однако э, понимаю ситуацию в троллейбусном депо. Там действительно произошла смена руководства. Хорошо, плохо покажет время, как справится новый руководитель этого троллейбусного управления. Но по заверениям руководства троллейбусного управления, как и предыдущего, так и этого, а также профильного заместителя, который курирует, там предостаточное количество денег на счетах троллейбусного управления. Тобто, це наше комунальне підприємство. Надо розуміти, що ми горсовет, предприятие є нашим предприятием, і це все деньги нашої громади, як на щитах тролібусного управління, так на на городських Поэтому... Ми Зараз поточному це інформація ми знайшли. Сьогодні давали її протягом дня. Це 293,5 тисячі гривень. Заробив, скажімо так, за 4 місяці. Дохід. Дохід і в контексті цього скільки скільки витратили, а от де ДІЛ що там 948 тисяч гривень з бюджету. Непорозуміння, скажімо, так, вийшло. Ну тим не менш, не будемо, скажімо так, вас по цим цифрам ганяти. Тим паче, що багато часу обмаль, а запитань сила Селенна. Про систему Прозоро, ми вам віримо. Нехай буде, коли буде, коли запрацює на повну поживемо, побачимо до інших тем. Не пов'язаних із грошима, а пов'язаних передусім із культурою, культурою як такою. Як ви ставитеся особисто, ваше ставлення про зникнення театру сєвєродонецького, нехай ну, аматорського, нехай там інтеграцію до українського обласного академічного, але зникнення свого сєвєродонецького театру у місті, тому що багато хто ну, трішечки сумує. Мы тоже грустим по этому поводу. К сожалению, когда наши коллективы завоевывают признание, когда завоевывают места на, или становятся лауреатами конкурсов, это наше общее достижение, всей громады. Поэтому исчезновение театра, который находится сейчас уже в стадии ликвидации, это очень плохо, это то, что досталось нам. Вот от буквально меньше трех месяцев фактически я руковожу этим отделом и это то что досталось нам в наследие от прошлых к сожалению поломать гораздо проще гораздо проще обанкрутить театр или продать холодильные установки следового дворца или да куча куча таких примеров ломать не строить поэтому да театр это был одной из визитных карточек нашего города. Сейчас, конечно, как областная как столи... ну, областной город с таким статусом. У нас есть коллективы, которые выступают, и областные в том числе. Но это, это задел на будущее, это наши цели. У нас есть инициативные люди, которые творчески подготовлены к участию ну, в театральных трупах. Поэтому будем смотреть, принимаем предложение, городская власть открыта. Если будет достаточное количество людей с конкретной целью, но не вижу почему не помочь. Вот так. А здание театра? Оно имеет определенную архитектурную ценность. Само здание театра, которое тоже вам досталось, оно куда-то переходило? Реставрация будет? Да, я слышала, что реставрация там планируется, проводить, планируется к проведению, и здание получит вторую жизнь. Я думаю, рано или поздно ну, в этих вот политических реалиях, наверное, область все-таки Луганская область, мы все надеемся, она перейдет центром в город Луганск, все здания, которые будут отремонтированы за областной и за, за счет останутся в Северодонецке. То есть нет худа без добра. как больницы, так Прагматичный разрахунок. У нас есть телефонный звонок, люди на линии. Алло, доброго вечера. Назвите, пожалуйста, кто это, звідки ваше запитание. Я из города Северодонецка. Скажите, пожалуйста, когда будут жить, хорошо работать. Многие подъехали Діти пару ці, парпаруги теж, ніхто нічим не тягає, тож, як і миграці. І хай позавжек правда лісок А, Дуже погано чути. Я прошу редакторів, скажімо так, продублювати цю інформацію ну, це запитання не має грати, де ми так почули. На розі нерозбірливий потім плохо сигнал. було слишна. зритель, перезвоніть і редактори, пожалуйста, напишіть вопрос телезрителя, который який что ми слышали. Ну дякуємо у будь-якому разі, дякуємо вам за спробу. Ну насправді зараз там кілька хвилин це займе. Позаяк не так багато часу в нас залишилося. Тому давайте все ж таки про те, що важливе і те, що от серйозне у сфері освіти поговоримо так, культуру де, де у чому зачепимо ще. Говорили про цю ну, реформування європейського, скажімо так, інтеграцію і освіти у тому числі. Скажіть, будь ласка, все ж таки, наскільки готовий Сєвєродонецьк відправляти вчитися своїх дітей, дітей, шкіл Сєвєродонецька до Європи? Ваше бачення того, що ми тут обговорювали у цій студії? Значит, моя позиция состоит в том, что перенимать позитивный опыт незазорно в любой ситуации и в теперешней нашей уж тем более. Но массовый характер это явление носить не может ввиду ряда причин объективных. Вы сами говорили Финансов. о том финансовых, прежде всего. И потом надо не забывать о том, что освита Северодонецка ну, всегда славилась, в том числе. То есть те дети, которые проявляют способность упорства и терпения, они достигают и здесь весут. Вот, к примеру, в этом году порядка полторы тысячи учащихся закончат среднюю школу. Кстати, хочу всех граждан сообщить о том, что наконец-то будет проведен выпускной бал в формате довоенном. Севердонецк при, ну, привык отмечать его в Ледовом дворце культуры с таким проходом мимо фонтанов девушки красивые, парни наряжаются, хорошо выглядят, это всегда для них событие жизни такое весомое. Поэтому, наконец-то, в довоенном формате мы настояли на этом и уговорили все службы для того, чтобы нам это разрешили делать. У нас порядка, сейчас порядка 50 золотых медалистов идет, идет как бы на медаль, и 15 человек претендуют как бы на серебряную медаль. По результатам ЗНО, ну, к сожалению, наверное, цифра сократится, но посмотрим, что останется. То есть освита Северодонецка она очень даже неплоха. У нас э, в этом году мы стали, кстати, такой интересный момент э, сессии горсовета. Депутатами поддержана инициатива наша по премированию как учеников, занимающих, занимающих место в олимпиадах, э, так и преподавательский состав, который подготовили вот этих вот э, лучших лучших детей школы, которые заняли призовые места. И мы их начали премировать, отмечаем их заслуги, и их количество увеличивается. То есть вот этот стимул, Гарда, он ответить. очень приятен. Да? А, Обмаль часу, несколько запытаний с Тисло, если да. можно. С Фейсбука у нас есть запитания. Есть у нас вопрос от Алины, она северодончанка. И спрашивает, будет ли возобновлена работа света музыкального фонтана в городе Северодонецке? Работа фонтана будет возобновлена, однако... Фонтан, к сожалению, был, его функционал был утерян. Неправильной эксплуатацией, долгим, долгим временем консервация была произведена его. И теперь, ну, к сожалению, мы сможем восстановить частично. Частично функционал, да. Фонтан производства «Китай». Запчасти к нему фактически нет и не выпускается. То есть мы стоим перед выбором: или закупить новый фонтан, это довольно затратная часть, или восстановить частичный его функционал, обеспечить воду в этом фонтане, цветную подсветку, но ну, может Без быть, музыки. может быть, мы не добьемся синхронного с музыкой то, что было как раз его фишкой. Ну вот так. Зато будет. То, що 5 лет стояла, тепер заработає. Надіємося, в майбутньому буде. І ще, ну, якщо захочете відповідати, можете відповідати це з Фейсбуку. Давайте. Запитання волонтерка пише, котра розповсюджувала газету Правда навіщо ви викрали газету тираж, наклад газети цієї Правда? було тисячу екземплярів. Пише вона. Угу. Я слышал об этой провокации, даже ходил в полицию, давал свои объяснения. Ну, понимаете, когда заканчиваются аргументы, ну, к сожалению, вот такие вот методы, пока в Северодонецке работают. То есть кто-то написал о том, что я украл тысячу газет, потом их вернул, они были бесплатные, но никто. Ну, как на меня, это даже ну, недостойно серьезного комментария. Я хотел рассказать о. Ну, безусловно, там в полиции разберутся. Ну, да. Если нам продублировали вопрос зрителя, который только что нам звонил, плохо было слышно. Зритель жаловался на ЖЭКе, они ничего не делают, ремонтов нет, площадок детских мало. слов. Дуже стысло. Сейчас в городе проводится очень ускоренная работа по реформированию этих ЖЭКов. Нам досталось тяжелое наследие. Все коммунальные учреждения практически были убыточны, никто за этим не следил. Теперь системная работа и горисполком, но горсовет и депутаты приведут это все в порядок. Дайте немножко времени, поверьте нам, мы хотим сделать вашу жизнь лучше, горожане. Ну так. Зрозуміло, і наостанок підготували ми до того, от, от, от що буде наостанок, це те на що чекати сівердончанам у 9 травня. Саме святкування 9 травня. Тому що торік усі пам'ятають, коли перший рік перший першого весну, ось таку був сівернецько обласним центром, дублювалися. Ну скажімо так, був обласний. Певний ну, парад військової техніки, велике, скажімо так, дійство. А було традиційно, партійно, ну, нагадувало багатьом, скажімо так, партійно радянську добу, коли мітинг, хода до братської могили. Як буде святкувати місто 9 травня? Сьогодні согласован план мероприятий окончательних, значить, він включає, як ви сказали, традиционный такой от. традиционный на площади мира сбор людей. Дальнейшее будет у нас хода к мемориалу славы, где горожане смогут возложить цветы. У нас там есть войны, которые погибли за освобождение Северодонецка. И ну, такие традиции мы менять не хотим. То есть, да, люди действительно приходят, и это хорошо. В дальнейшем мы пригласим людей поучаствовать в областных мероприятиях после возложения цветов. И мы успеем везде. То есть там будет концерт, здесь будет, мы поменем павших за свободу нашего города, воинов, и все останутся довольны. То есть традиции города будут соблюдены, и, естественно, новый статус областной мы хотим тоже поддержать и всячески этому способствуем. Что нового будет? Нового будет. Нового будет, знаете, что будет? Новое будет в лучших традициях старого проведено. Ну вот так. 71 ша річниця, да Дякую, дякуємо вам 70. за цей час. Вийшов вже живого віру. Ми дякуємо за те, що е, погодилися. Ось так у живому ефірі на відкритому майданчику. На видноті, як ми кажемо, е, відповісти на наші запитання. Запитання наших телеглядачів дописувачів у Фейсбуку. Е, пан Зарецький був у нас у студії. Приходьте ще обов'язково. Тут не лячно, тут тут все як годиться. Е, дякуємо вам, шановні пані та панови, що дивитеся, що ставите запитання, що з нами.